Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у нас автомобиль Touareg 2004 года выпуска, 2.5 турбодизель на механике. Пробег у этого автомобиля 201 тысяча километров. Сегодня мы на нем заменим передние тормозные диски и тормозные колодки. Поднимаем автомобиль, снимаем оба передних колеса и снимаем суппорта. Поднял автомобиль, снимаем вот эту пружину, снимаем сзади колпачки, закрывающие направляющую суппорта. Берем шестигранник. Шестигранник на 7 должен быть. Да, на 7. И откручиваем. И также нижнюю. Разъединяем датчик. Износа колодок. Откручиваем до конца направляющие. Немножко отжимаем через тормозной диск суппорт, цилиндр ослабляем, чтобы нам через выработку перетянуть колодку. Вот так вот. Снимаем старую колодку. Подвязываем цилиндр суппорта, чтобы он у нас на шланге не висел. Берем головку на 21 и откручиваем два болта крепления скобы суппорта.
Здесь почистим посадочные для колодок. Берем 12-гранную звезду М10 и откручиваем фиксирующий болт на тормозной диск. Все, диск сняли. Чистим немножко щеткой по металлу ступицу. Смажу медной смазкой. Берем новый диск. Новый диск мы будем использовать фирмы Zekert. Номер его BS5357. Тормозной диск. Направляющие посадочные для колодок я почистил. Смазываем резьбу. И устанавливаем скобу на место. Затягиваем. Теперь смажем резьбу под направляющие. Вытащим, посмотрим, в каком состоянии сами пальцы направляющие. Почистим маленько, коррозии нет. Направляющие почистил. Теперь утапливаем поршень.
Берем новые тормозные колодки фирмы Delphi. Номер их LP1950. Одна идет без датчика, одна идет с датчиком. С датчиком мы ставим цилиндр, поршень тормозной заводим. А без датчика отрываем вот эту бумажку. Здесь получается липкая составляющая, она приклеивается потом к скобе и не дает уже двигаться, дребезжать колодки. Хоть ее и придерживает пружина. Отвязываем скобу, то есть цилиндр тормозной. И заводим его на место. Закручиваем направляющие. Проводим провод. Здесь одеваем резинку, закрывающий колпачок у нас. Снимаем вот эту заглушку. И одеваем разъем. Брызну его. Нанопротек. Он токопроводящий и не дает окислиться контактом. Ставим на место заглушки. Нижнюю и верхнюю. Также устанавливаем на место скобу. Заводим одну сторону. Прижимаем вторую и оттягиваем пружину. Все у нас установлено. Теперь пару раз нажимаем на педаль тормоза, выбираем вот этот свободный ход, который у нас, и аналогичным образом меняем вторую сторону. Здесь устанавливаем колесо, и на этом замену тормозных колодок мы закончили. Всего вам доброго!